Всем привет, дорогие друзья, меня зовут Кол Гринбой, и сегодня я покажу, как же сделать сундук на 1000, на 100 слотов без модов Minecraft Pocket Edition. Ну, ребят, а всем приятного просмотра, а мы переходим к данному видеоролику. Ребятки, и вот, как я говорил, сундук на 100 золотов. Это очень круто, ребят, вот, очень круто. Как вы видите, смотрите, Ща... Вот, мы можем ложить вещи. А -а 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 -а. Вот сколько вещей мы положили. И... Почему-то не открывается. Вот. И это уже другой сундук. И сюда вещи положим. начал открываться. Это че? Откроем. тут вот и здесь тоже ничего нету ребят это очень круто очень круто и также мы можем отойди я здесь вообще -то видео снимаю и это очень круто очень ребят очень эффективно я когда сразу это понял нашел даже видео я у одного пацана нашел. его кажется Кажется, он зарубежный чувак этот. Или подождите, это, кажется, этот Кронор, или кто-то был. Кажется, это Кронор, да. Это Кронора, но я решил это видео тоже сделать. Я не помню, это, кажется, Кронора, да. Или Фроста, что-то такое вот. Да, ребят. И это очень круто, но, в принципе, как же это сделать? Мы сейчас... Все покажем. Приступаем. Ну вот, ребятушки, и сегодня я покажу вам же, как сделать это. Сначала ставим двойной сундук обычный, потом вот так вот. Потом ставим вот здесь вот два блока. Вот так. И вот. Подождите. Сначала потом вот так вот закрываем это. И вот так вот прокатываем аккуратненько. Так, давай заходим. Блин, что-то кривой получился. Так, вот так вот. И. Да, ребят. Вот. И все. Вот весь секрет. Если хотим открыть большой сундук, просто нажимаем и мы открываем большой сундук. Потом, если хотим открыть вот этот маленький... Надо вот так вот Shift. Ну, у меня открывается только из шифта или близко вообще. Давайте я этот сундук попробуем открыть. Ждите. Да, вот. И вот маленький открывается. А теперь, если хотим большой, вот. И там тоже еще вещи можно нажать. Это очень круто. Сундук на 100 слотов. Ну, ребята, поддержите, поддержите, меня лайком. Я буду очень рад. Вам не сложно, мне приятно. Всем спасибо за просмотр моего видео, ребят. Всем удачи. Всем пока. Всем пока.